Thank you.
Thank you.
Dievs, mēs pateicamies kungs, par Tavu klātbūtni, Dievs kungs, par Tavu tūmu, Dievs kungs, par Tavu mīlestību, kungs, par to dzīvi, kā Tu esi mums darījis, kungs, šodien, ka mēs varam saukties par Taviem bērniem, kungs, ka Tu esi izvilcis ārā no šīs tumsas mūsu, no šīs grēcīgās dzīves, Dievs kungs, ka mēs varam iet tālās ceļos, Dievs kungs, ka Tu esi izmainījis pilnībā mūsu dzīvi, Dievs kungs, es pateicos, kungs. Es pateicos, kungs, ka Tu atbrīvo, ka Tu dziedri mūsu, kungs, ka Tu mūs dari par cilvēkiem, kas iegūšo mūžīgo dzīvību kopā ar Tevi, Dievs kungs. Es pateicos, Dievs kungs, ka Tu mūs ved uz debesīm, kungs, ka mums ceļš ir mūžībā, kungs. Es pateicos, Dievs kungs, ka Tu esi mūs izglābs, izredzējis, izvilcis ārā no šīs pasaules tumsas. Un šodien mēs laulāsim divus cilvēkus, kas tiešām ir atdevuši savu sirdi un savu dzīvi Jēzu un Kristu. Un viņi šodien noslēdz šo laulību savienību savā starpā. Un tas ir tāds atbildīgs brīdis. Un mēs zinām, ka laulība tā ir mūža savienība starp vīrieti un sievieti. Un Bībele saka, ka Jēzus tiem atbildījums sacīja, vai jūs neesat lasījuši, ka radītājs jau no iesākuma viņš radīja kā vīrieti un sievieti un sacīja, tādēļ cilvēks atstās tēvu un māti un pieķersies savai sievai un tie divi vai divi būs viena miesa, tā kā tie vairs nav divi, bet viena miesa. Tādēļ, ko Dievs savienojas, to cilvēkam nebūs šķirta. Mateja evaņģēlijas 16.46. Un mēs zinām, ka vīriem jāmīl savas sievas. Bībele saka, vīriem jāmīl savas sievas, kā Kristus ir mīlējis savu draudzi. Un jāmīl nesautīgi, pašaizliedzīgi. Bībele saka, jūs vīri mīliet savas sievas tāpat, kā Kristus ir mīlējis savu draudzi. Un pats sevi tās labā ir ziedojis, lai to darītu svētu, šķīstot mazgāšanu ūdeni caur vārdu, lai draudzi varētu stādīt sev līdzās godības pilnu bez traipiem, neglūdumiem un kā tam līdzīga. Svētu un nevainojumu. Tāpat arī vīriem pienākas mīlēt savas sievas kā savu miesu. Tas, kas mīl savu sievu, mīl sevi pašu, jo neviens jau nenīst savu pašu miesu, bet gan to baro un lolo tāpat, kā Kristus savu draudzi. Mūs, kas esam viņa miesas locekļi. Efeziešiem 5:25-29. Un sievām, arī Bībele saka, sievām ir jādzīst un jārespektē vīra autoritāte. Un Bībele saka, jūs sievas saviem vīriem kā kungam esat, jo vīrs ir sievas galva, tāpat kā Kristus ir draudzes galva, pats būdam savas miesas pestītājs. Kā draudzi visās lietās pakļaujas Kristum, tāpat arī sievas vīriem. Un sievai vajadzētu, tā kā es saprotu, vajag respektēt vīru lēmumus, ja vien tie saskaņā ar to kungu. Es saprotu, ja vīra lēmumu saskaņā ar to kungu, tā sievām jārespektē vīru lēmumu. Lai tas nebūtu, protams, lai tas nav pretrunā ar Dievu vārdu. Bībele saka, jūs sievas pakļaujaties vīriem, tā piedara saskaņā ar to kungu, Kolosiešiem 3:18. Un kā laulībā, bet laulībā visvairāk mums jāsaprot, ka laulībā jāizpaužas tieši mīlestībā. Bībele saka, mīlestība ir pacietīga, mīlestība ir labvēlīga, tā nav greizsirdība, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtība, tā nav nepiedienīga, tā nemeklē pašu savu labumu, neskaišas, nepiemin ļaunu, tā nepriecēs par netaisnību, bet priecēs par patiesību. Tā panes visu un uzticas visam, tā cer uz visu un iztur visu. Mīlestība nekad nebeidzas. 1. Korintiešiem 3:4-8. Un tāpat Bībele saka, ka tiek aizliegta jebkāda fiziska, pret savu laulāto partneri aizliegta jebkāda fiziska darbība. Bībele saka, jūs vīri mīliet savas sievas un neesiet skarbi pret viņām. Un šodien nāks priekšā šie laulātais pāris, otrs ar Aleksandru, un mēs vēl, viņi nāk šeit tagad priekšā, viņi pateiks savu, kā teikt, savu jāvārdu Dievu priekšā un savu jāvārdu vienu otru priekšā, un viņi, izteiks tos vārdus, kas jāizsaka Dievam cilvēku priekšā,
Но обещание, по-русски это обещание, они выскажут обещание друг другу. Я так хотел сказать, обещание, извините. Но сейчас еще будем славить Господа и будем песни для этой, ну, спеть песни для этой пары. Да? Tagad mēs dziedāsim kopā visu dziesmu šim pārim un svētīsim viņus, un lai tas kungs ir ar viņiem kopā visu atlikušo zemes dzīvi arī turpmāk, arī turpmāk arī mūžu palaidu kopā ar viņiem. Šis dziesmas ir veltīts viņiem. Dance, Matsuya is there to dance.
Mēs vēl tagad mēs nedaudz parunāsim par šīm laulībām vēl drusiņ, un tad atkal mēs vēl slavēsim dziesmas, vēl nosvēlēsim slavas dziesmas, un tad šis laulātais pāris, они скажут друг другу обещание, как что они обещают Богу и людьми, что они обещают. И потом венчание, потом они оденут кольца и будет жених и жена. Да, да, муж и жена. Муж и жена. Да, муж и жена. Ну, да, да. Вот это Александра и Мурли, чтобы каждый день в вашем сердце была вот, слава Богу, слава Ему. Поэтому сейчас эта песня будет посвящена вам и нам всем, чтобы мы никогда не забыли славить нашего Господа. Thank you.
сегодня немножко я поговорю на тему брака, да, чтобы мы, ну так, знали, что они будут сейчас делать. Ну, сегодня я хотел поделиться секретами успешного брака. Хотите знать? Да. Секреты какие? Да. Успешного брака. Я прочитал это в книге Дерека Принца. Секреты успешного брака. Поймите, что успех не зависит от напряжения, проблем, но успех зависит от установления взаимоотношений. Взаимоотношений. Самое главное, брак это надо будет хорошие взаимоотношения. Правильно? Да. Самое главное, хорошие взаимоотношения, которые могут выдержать все проблемы и напряжения. Когда у тебя есть проблемы, например, если будет хорошее взаимоотношение, это самый... Надо поговорить, общаться между собой. Ну и это... Да. Это вас укрепит. Я не верю, что большинство браков легкие. И также я хотел бы сказать, что я женат во второй раз, он сказал. И мой второй брак тоже успешный и счастливый. Он говорит, Дерек Принц, что браки, ну, он не верит, что браки легкие. Есть трудность, каждому браку есть трудность. Будет поругаться иногда, это все нормально. Но он сказал, ну, и я верю, что если браки между этим женой и мужем, это Бог посередине, тогда это брак уже другого качества. Уже другое качество. Я сам знаю, как я женился второй раз, мне брак совсем другой. Когда я был без Бога жил, это брак был, ой, сумасшедший брак. Лучше такого брака не надо. Может, знает. Какой брак был мне, он знает. Ему не надо рассказывать. Это другой раз вам будет, я свидетельство, может, скажу когда-нибудь. И венчание – это важный духовный момент, единение. Когда вы становитесь единым целым, когда вы поженитесь сейчас, вы будете единением у вас, один целый. И что это значит? Берете обоюдную ответственность, вы будете ответственность за сохранность брачного союза. Поэтому вы должны быть уверены в своем решении. Вы перед обещанием должны быть уверены, что это твоя жена от Бога и это твой муж от Бога. Вы должны быть уверены на 100%. Я, например, уверен, что моя жена на 100% от Бога. Вот когда люди, которые смотрят, еще не женаты, а надо найти вторую сторонку, которая 100% от Бога. Вот тогда твое венчание будет правильно, Генри знает. Это будет успешное венчание. Может, там проблемы будут, ну и как всем людям. Но это, что Бог соединит уже навсегда. Это навсегда. 99% таких девчонки нету. Ну ладно, он пока еще плоти живет. Но когда он в духе рождится, он по-другому будет говорить. Да. Потому что плоти это другое мнение. А когда по духу ты живешь, это другой человек. Уже другой человек, другие понятия. Правильно? Это другие понятия. Плотские понятия это совсем другие. Да. Это я хотел еще вам сказать, ну я много не буду вас задерживать. Я хочу сказать, что выбор своего спутника жизни это самое важное решение. Принимание вами после самого спасения. После спасения это второе самое важное решение.
Сперва мы в спасении, а потом это не наоборот. Наоборот не получится. Да, да. Сперва спасение, а потом свадьба. Правильно? Я думаю, что вы согласны. Да, да, ну так, еще скажу по-русски, еще скажу, я уже по-латышски зачитал, но по-русски скажу тебе, что ты, что они уже не двое, но одно плоть. И так, что Бог сочетал, что вот человек не разлучает, да не разлучает. Евангелие Матвея 19:6. Записывайте это в своем сердце. Матвея 19:6. Что Бог сочетал, того человек да не разлучает. Это на всю жизнь. Это надо в духе принять это. Принять. Не умом, а духом. Все. Уже возврата нет. Все. Это... Да, да, я аминь. Ну да, возврата нет. А то развода нет. В общем, все. Уже все. Все. Ну, это выбор, ну, это серьезный, поэтому... Ну ладно, сейчас я как по-русски немножко так не научился хорошо говорить. Ну, сейчас буду учиться говорить. Я давно не говорил, но сегодня стараюсь, получится мне. Скажи мудрость, сейчас ты будешь сказать обещание. Обещание мудрости, и потом мудрость тебе скажет. И потом все. Муж и жена, возврата нет. Я скажу, и ты повтори за меня, да? Что не будем умничать много, просто я скажу, и ты повтори. Я люблю тебя, мудрость. Я люблю тебя, мудрость. А я знаю, что ты любишь меня. Я знаю, что ты любишь меня. Поэтому я хочу быть твоей женой. Поэтому я хочу быть твоей женой. Я буду любить тебя. Я буду любить тебя. Слушать тебя. Слушать тебя. И служить тебе. Служить тебе. На протяжении всей нашей жизни. На протяжении всей нашей жизни. Я Александр. Я Александр. Отдаю себе тебе. Отдаю себя тебе. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Сегодня очень особенный день. Сегодня очень особенный день. Я буду заботиться о тебе, уважать и защищать тебя. Я буду заботиться о тебе, уважать тебя и защищать тебя. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Ты мой лучший друг. Ты мой лучший друг. И сегодня я выхожу замуж за тебя. И сегодня я выхожу замуж за тебя. Я обещаю. Я обещаю. Поощрять и вдохновить тебя. Я обещаю поощрять тебя и вдохновлять тебя. Смеяться вместе с тобой. Смеяться вместе с тобой. И утешить тебя. И утешать тебя. В печали. Когда будет печаль, утешить тебя. Да, утешать тебя. Я обещаю любить тебя в хорошие времена и плохие времена. Я обещаю любить тебя в хорошие времена и плохие времена. Когда жизнь кажется легкой и когда жизнь кажется тяжелой. Когда жизнь кажется легкой и когда жизнь кажется тяжелой. Когда наши отношения будут легкими и когда у нас будет возникать сложности. Когда наша жизнь будет легкой, у нас будут возникать сложности. Я обещаю беречь тебя. Я обещаю беречь тебя. И глубоко чтить тебя. И глубоко чтить тебя. Все это обещаю сегодня. Все это обещаю сегодня. И во все дни нашей совместной жизни. И во все дни нашей совместной жизни. Я обещаю тебе дать все лучшее. Я обещаю дать тебе все лучшее. Что у меня есть. Что у меня есть. И просить у тебя не больше, чем ты можешь мне дать. И просить у тебя не больше, чем ты можешь мне дать. Я обещаю принимать тебя таким, какой ты есть. Я обещаю принимать тебя таким, какой ты есть. Я любила в твои качества, способности. Я
я влюбилась в твои качества, способности. Взгляды на жизнь. Взгляды на жизнь. Я не буду пытаться переделывать тебя. Я не буду пытаться переделывать тебя. Это сложно. Это важно. Не надо переделывать. Можно. Я своей жене уже давно не переделываю. Я сам меняюсь. Пускай она меня... Не надо... Вы слышите, не надо переделывать свою вторую половинку. Надо самим меняться. И она поменяется. Правильно? А то люди, а как пожить, значит, надо переделывать по-своему. Это, да, это все серьезно. Я обещаю уважать тебя как личность. Я обещаю уважать тебя как личность. С твоим собственным интересом. С твоими собственными интересами. Желаниями и потребностями. Желаниями и потребностями. Я обещаю быть открытой тебе. Я обещаю быть открытой. Делиться с тобой своими внутренними страхами. Делиться с тобой своими внутренними страхами. И чувствами, секретами и мечтами. Секретами и мечтами. И, конечно же, обещаю любить тебя в радости и печали, и отдавать тебе все. Что есть у меня. И, конечно, я обещаю тебе любить тебя в радости и печали и отдавать тебе все, что есть у меня. Полностью и навсегда. Полностью и навсегда. Аминь. Скажи. Молодец сейчас. Молодец, серьезно сейчас. Это не шутка, молодец. Это такой молодец, серьезный. Молодец изменился, он другой парень стал. Спасибо Духовному центру возрождения Украины. Он его я оставил в Украине, чтобы его изменили. На 5 лет оставил, чтобы Духовный центр изменил. Спасибо Духовному центру, что изменил. Слава Богу. Слава Богу за Духовный центр возрождения. Я мудрец. Я мудрец. Беру тебя, Александр. Александр. В жены. В жены. Зная, что в моем сердце ты всегда будешь. Зная в моем сердце, что ты всегда будешь. Моей единственной. Моей единственной. Моим верным партнером. Моим верным партнером. По жизни. По жизни. И моей настоящей любовью. И моей настоящей любовью. Я люблю тебя так сильно. Я люблю тебя так сильно. Обещаю, никогда в жизни не оставить тебя. Я обещаю, никогда в жизни не оставить. И не жить без тебя. И не жить без тебя. Я люблю тебя так сильно. Я люблю тебя так сильно. Я буду заботиться о тебе. Я буду заботиться. Уважать и защищать тебя. Уважать и защищать тебя. В болезни и здравии. В болезни и здравии. В радости и печали. В радости и печали. Богатстве или бедности. В богатстве или бедности. Я беру тебя в жены. Беру тебя в жены. Я отдаю себя только тебе. Я даю себя только тебе. Я люблю тебя. Я люблю. Ты мой лучший друг. Ты мой лучший друг. Я обещаю любить тебя в хорошие времена и плохие. Я обещаю любить тебя в хорошие времена и плохие. Когда жизнь кажется легкой, и когда жизнь кажется тяжелой. Когда жизнь кажется легкой, и плохие. Yeah. Когда наши отношения будут легкими и когда наши отношения будут возникать сложности. Когда наши будут возникать сложности, будет легкий, будут по-любому близкими. Все правильно. Ну и сейчас вы жених и навестник. Надо это еще. А еще надо, да, это надо дети. Вы сейчас стали. Это все. Не так сложно, но обещание это насыпано. Они мне сказали, все слышали, Бог слышал. Бог слышал, все слышали. Все, возврата нет. Все, поцелуйте. Можно поцелуйте. Эта песня будет про любовь, что любовь это как спасение наше настоящее. И мы знаем, что большая любовь это Иисус. И что любви настоящая свобода.
И когда мы себя отдаем нашему Господу, Он делает нашу человеческую любовь прекрасной. Поэтому это вам сейчас мы дарим эту песню, чтобы не забыли. Thank you.
Thank you.
Ну, давай попробуем. Paldies, Tev, kungs. Paldies, Dievs, kungs, par Tavu klātbūtni, kungs, par Tavu tumu, par Tavu mīlestību, kungs. Par Tavu spēku, Dievs, kungs. Bez Tevis mēs neesam nekas, kungs. Mēs sapratam, kungs, ka mēs nākam Tavā priekšā, lai pagodinātu Tev, kungs, lai darītu tās lietas, ko Tu vēlies no mums, Dievs, kungs. Mēs atdodam savu sirdi, savu dzīvi Tev, kungs. Esam paklausībā Tev, kungs. Darām to, ko Tu vēlies, kungs, Dievs. Paldies, kungs, ka Tu esi mūs izredzējis, izglābs, ka mēs varam kalpot Tev, ielūt Tev, godāt kungs. Un tagad mēs vēl nospēlēsimies slavēšanas iespējas, un pēc tam modis sludinās, un nāc modis un sludinās to, ko Dievs viņam ieliks sirdī. Vēl viens iespējas nospēlēs.
целый день всем. Буду говорить по-русски, чтобы жена тоже поняла, что говорю. Чтобы не было так, что я говорю, а жена не понимает, что я говорю. Я, короче, вчера, ну, этот служение, ключ к успеху. Каждый человек должен знать этот ключ к успешной жизни. И самый главный ключ в духовном мире – это Иисус. Ничего сильнее Иисуса нету на этой земле. И если мы встретимся в своей жизни с Иисусом, тогда в нашей жизни придет радикальное изменение. Без Иисуса ничего в нашей жизни не поменяется. Только с Иисусом мы можем увидеть в своей жизни перемены, которые приготовил нам Господь. И молитва покаяния – это только начало твоего пути с Богом. Как я читал в книге Дерека Принца, что победитель – это тот, который не начал свой путь с Богом, а тот, который закончил свою жизнь с Господом. Ты можешь только быть победителем, если ты до конца своей жизни останешься верным Богу и придешь, когда уже в Божьем суде будешь, ты как победитель, что дьявол тебя нигде не поймал, не искусил, и во время этого суда ты сможешь прийти к Богу уже как победитель внутри сердца, что ты будешь чувствовать, что ты сделал все на этой земле, что Бог хотел от нас. Наша миссия на этой земле у всех одна – спасение людей. И есть три золотые жилы на этой земле. Это первое – это служение. Второе – ты должен стать партнером Бога обязательно, делать то, что Бог от тебя хочет. И третье жило – это отношение с самим Богом построить. Если ты всегда построишь отношения с Богом и будешь партнером Его делать, и будешь служить людям, тогда ты всегда будешь успешен в своей жизни. Потому что Бога не можно проверить без служения. Если ты не служишь Богу людям, ты никогда не проверишь, какой Он по-настоящему. Мы думаем, что Бог такой, но когда ты начинаешь Ему служить, Бог оказывается совсем другой, не как ты ее вообще представлял. Я 5 лет ходил в церковь, я думал, что Бог вообще другой. Но когда я только начал Богу что-то, как посвящаться немножко больше, я начал понимать, что Бог вообще больше, чем я думал. Он вообще всемогущий Бог. Его без ограничений Бога есть. У тебя нет ограничений с Богом, когда ты по-настоящему с Ним в союзе. Что ты хочешь, можешь приобрести в своей жизни. Но тебе прежде всего надо будет пройти путь с Богом, чтобы это увидеть в своей жизни. Успешный человек тот, который не сдается. Ему есть дух, когда он всегда, когда у него есть проблемы, он всегда борется с проблемой. Он никогда не подчиняется проблеме, он стоит против проблемы. Если тебе какие искушения, ты не сдаешь против искушений. Ты говоришь, не будет так, как ты, дьявол, сейчас говоришь, и как ты мне сейчас навязываешь. Тебе есть власть во имя Иисуса Христа сказать, дьявол, пошел вон моя жизнь, нету места тебе в моей жизни. Ничего, что ты говоришь, неправда. И поэтому у нас есть Библия, когда тебе дьявол что-то говорит, ты говоришь, не, Бог говорит по-другому, ты лжец, ты обманщик. Поэтому каждый христианин должен знать Слово Бога. И это тоже ключ успешной жизни, знать мысли Бога. И они написаны в Библии. Как Бог думает, как Он мыслит, все написано в Его Библии. И ты можешь только угодить Богу, если ты построил свою жизнь с Богом. Его Слово должен быть. Еще ключ есть приоритет. Слово Бога для тебя приоритетом твоей жизни. Несмотря что тебе жена будет говорить, ты стоишь на Слово. Жена тоже может не в каждый день ходить в правильное состояние, поэтому она тоже может начать на тебя влиять неправильно. Но ты должен стоять в Духе и на Слове Бога, иначе и обе-два упадете в одну яму. Один должен быть по-любому остаться в семье зрелым, иначе если обе-два где-то уйдет с пути, то это будет уже в этом браку будет опасность под этим. Поэтому всегда, ну, мужа, я понимаю, что я как должен всегда остаться в правильном состоянии. Ответственность лежит на меня, что есть теократия в семье, как я говорил прежде, что есть Бог,
есть муж, он тогда идет жена семье, что нету наоборот, что Бог, потом жена, потом муж. Муж стоит впереди с женой всегда. Бог, потом муж, и тогда жена, и потом дети. И эта теократия, она должна быть соблюдена в семье. Ее нельзя разрушить. Она должна быть именно так, как Бог определил. И поэтому Бог, муж, если что-то в семье нет в порядке, он должен искать Бога, чтобы Бог лично сказал, как решить этот вопрос. Потому что без Бога мы некоторые вопросы не сумеем решить. Потому что мудрее Бога никто на земле нету, и как надо правильно, никто лучше его не знает. Поэтому нам самим в своей жизни ничего не надо решать. Без Бога ничего не решаем в своей жизни. И немножко прочту, что Дерек Принц говорит, мне очень понравился. И здесь называется «Труднейшее из всех испытаний». Название его проповеди «Труднейшее из всех испытаний». Это как ключ, чтобы каждый верующий прошел это испытание, свои трудные испытания пройти правильно надо. Чтобы ты не изменил соотношение с Богом, чтобы твое сердце осталось в правильном состоянии перед Богом. И чтобы ты не усомнился ни на секунду в Боге, если ты проходишь какие-то трудности. Чтобы ты остался верным Богу даже в самых трудных дней своей жизни. Это самый важный ключ твоей жизни, остаться верным до конца своей жизни Богу. Потому что там Дерек еще говорится, что он говорит в своем проповеди, что человек не тот победитель, который начал свой путь, а тот, который закончил с Богом на этой земле. Наша награда на этой земле, отношение с Богом, это вечная жизнь. И каждый верующий знает, что наша жизнь здесь не заканчивается. Наша жизнь вечная. Когда мы соединились с Богом, даже я сегодня поженился с Александрой, мы на вечном месте. Мы здесь, когда умрем на земле, это еще не конец нашей союза. Мы будем в вечности знать друг друга, и мы будем в вечности вместе. Поэтому нам важно дойти вместе до конца своей жизни. И тогда мы будем сделаем ту миссию, ради чего этот брак был вообще создан. Наш брак не создан, чтобы мы насладились своей жизнью. Наш брак создан, чтобы мы служили Богу вместе, в гармонии. Потому что гармония – это самое важное между друг другом. Чтобы не было какое-то разделение, а гармония должна изливаться. Это все Божие через вас изливается. Мы же как одна плоть, и если разделяется, тогда в духовном мире идет как разделение между плотью. И грех может разделить в духовном мире. Физически мы еще как вместе, а в духовном мире может прийти разделение. Потому что кто-то из нас может прийти в неправильном состоянии. Но мы не должны сдаваться под это искушение. Может прийти всегда в нашей жизни искушение, дьявол послать какие-то мысли и сказать, да нет, она не твоя, посмотри на нее, какой характер, какие поведения. И дьявол, конечно, он будет сеять, тоже стараться всякую раздоры. Но мы не должны подчиниться то, что дьявол говорит. Как отец сказал, что Бог соединил, что человеку не будет разлучить. И дьявол будет стараться, конечно, нас как-то усложнить наши отношения друг с другом. Поэтому нам надо найти больше Бога взаимоотношений друг с другом. Если бы я спросил каждого из вас индивидуально, какое испытание встречающихся нам, как христианинам, вы определили бы как самое трудное, то вероятно, я получил бы самые разнообразные ответы. Мой собственный ответ, возможно, удивит многих из вас. Он основан на более чем 50 годах христианского служения полного времени. Я верю, что труднейшим испытанием, которое мы можем пройти или не пройти, это успех. Мы должны стать успешными в браке, успешными в финансовой сфере, успешными служителями. Мы везде должны быть успешны, потому что мы свет этого народа. Мы должны быть примером для других людей. Наша семья сейчас должна быть примером для других. Наша как
как финансовое состояние в семье тоже должна быть примером для других, чтобы когда они видели нас, они приближались к Богу и захотели иметь то, что мы имеем. Мы должны стать людьми такими в семье и в этих отношениях, чтобы другие захотели то же самое, что у нас. И тогда они будут искать того источника, который нас соединил. И тогда они могут через нас прийти к Богу только из-за того, что мы были примером для кого-то. И кто-то может из-за этого спастись от погибли, или может быть какая-то семья была перед, как это, у них проблемы в семье была, и эта семья была в опасности, но они увидели, что в Боге в семье разные, ну, по-другому в Боге есть семьи, и они бы захотели найти то же самое, что в нас в семье. Поэтому мы должны сейчас работать над этим, чтобы стать примером для других. Соломон предостерегает нас. Конец дела лучше начала его. Терпеливый лучше высокомерного. Даже мужу и жену в семье должна быть терпеливость. Дождаться, пока Бог будет с нами работать, чтобы не спешить, а дать Богу двигаться между друг другом. Потому что есть такие, знаешь, как по-человечески хочется самому жену изменить. Сказать, ты такая, ты сякая, то неправильно делаешь, что неправильно. А Бог, как он может жену изменить, если муж все время вместо Бога все делает. Поэтому муж должен быть терпеливым и дождаться, пока Бог будет работать с женой, и когда Бог со мной будет работать. Иначе тогда будет какие-то разделения, потому что Бог, когда оба идет за Богом, тогда они как вместе идет, и вместе между ними есть близость. Бог сближает человека так близко, как в миру человек сам по себе по плоти не сможет. Дух только может соединить плоть в одном. Плоть физически она не может соприкасаться. Она соприкасается, но остается по-любому. Мы не видим физически, но остается расстояние между плоти. По-любому, когда плоть прикасается друг с другом, по-любому остается расстояние. Физически его не видно, но если посмотреть через какой-то, по которому может увеличить всего это, то можно видеть расстояние между плоти. А в духе ты соединяешься в одном плоти. Поэтому важно строить семью в Боге, чтобы между человеком и между мужем и женой был посередине Господь. Дух Святой сейчас на земле, чтобы нас привести к успешной жизни, чтобы Он нас познакомил с Иисусом, и чтобы в нашей жизни был Отец, Сын и Дух Святой, чтобы мы не только знали Отца или Сына, но знали еще и Духа Святого лично. Потому что без Духа Святого мы не сможем ни Отца познать, ни Сына. Многие, как люди, говорят, что Дух Святой – это как сила и нет личности. Я вам скажу, что без Духа Святого ты даже не можешь знать ни Иисуса, ни Отца Небесного. Потому что Дух Святой раскрывает эти личности, духовности Иисуса и самого Отца Небесного. Потому что люди думают, что Бог такой. И пока ты не опознал лично Духа Святого, ты даже не знаешь, какой вообще настоящий Бог. Я раньше ходил в церкви, как сказал отец, 5 лет в Украине. Я много раз падал и поднимался, и падал, и поднимался, там служить старался, и так, и так. И только изменения начались, когда я прочитал книгу Дерека Принца, а Бенни Хина «Доброе утро, Дух Святой». И там была такая отрывок книги «Капитуляция». Вот я всегда вот первые 4 года в Боге сражался с самим Богом. Он мне говорит, надо так делать, а я говорю, как надо делать. Я всегда говорю Богу, не как. Бог мне говорит, надо делать, а я говорю, как надо делать, свое мнение всегда ставил. И никто не смог со мной справиться, ну, и наставники не могли меня как смирить и не
пастыри, никто не смог вообще со мной как справиться. И какая книга, которую я просто читал, и Бог лично посетил через эту книгу меня. И Он мне через этого открыл глаза, капитуляции. В христианском жизни каждому христианину должен прийти этот духовный как уровень, твое отношение с Богом, когда ты сдаешься. Ты говоришь: Бог, я без тебя больше ничего не могу, и я хочу капитулировать перед тобой, и признаю, что я духовно нищий без тебя, и ничего не могу без тебя достичь на этой земле. И так я начал каждое утро молиться. Я просто говорю: Господь, я капитулирую перед тобой, я уже как свидетельство, я даю свои мысли тебе, разум, сознание, подсознание, уста свои, сердце свои, уши тебе отдаю, Господь, я даю свои чувства, эмоции, характер, интеллект. Я прочитал книги, как это Бенни Хинн делал в своей жизни, и я применил это просто. Сначала ничего не изменилось в моей жизни. Я стал прежним, но я не сдался. Я полгода каждое утро это делал. И тогда была домашняя группа, я учился на пасторской академии тогда, в тот момент. И была домашняя группа, приезжала там пастор с России на эту домашнюю группу, мы как делали место там домашняя группа. И во время домашней группы посетил Дух Святой меня, и все это время, когда я перед Богом капитулировал, Бог посетил и громким голосом сказал: «Сейчас капитулируй передо мной». И сейчас пришло рождение этой молитвы, которая происходила полгода. Именно в той домашней группе я пережил Бога по-новому. Я капитулировал перед Ним. И Он сошел на меня в тот момент, Он сошел на меня. Я пережил капитуляцию. По-настоящему я пережил, как Бог, я пережил в сердце эту капитуляцию перед Богом. Тогда это не было еще конец работы в моей жизни. Еще должно пойти второй этап после капитуляции – сокрушение своего сердца. Христианин, он должен пройти путь. Ты не сможешь сразу стать человеком, который может ходить, как сказать, с чистое сердце перед Богом. Тебе надо будет много времени работать над собой. У меня 7 лет времени, которые сейчас Бог со мной делает работу, но она еще только начало на этапе, и только что-то я начинаю понимать. Раньше я думал, что я все понимаю, но сейчас я понимаю, что я вообще ничего не понимаю. Потому что нам кажется, что мы все знаем, все понимаем, но когда мы начинаем по-настоящему Бога переживать жизнь, Его как опознать, то мы понимаем, что мы вообще ничего не понимаем. Потому что только Иисуса мы можем узнать, когда мы построим личные отношения с Духом Святым. Но еще должна в твоей жизни прийти встреча с Ним. Ты должен, как христианин, назначить встречу с Богом, с Духом Святым и молиться об этом. И молиться до того момента, пока ты не встретишься лично с Духом Святым. Иначе все, что ты знаешь, они никогда с твоей жизни, она не сможет сделать ту работу, которую Бог хочет сотворить в твоей жизни до конца. Наша Божья работа в нашей жизни, она не за один день не будет исполнена. Это большой труд и путь. Не только Бог уже в нашей жизни все сделал. Мы сейчас должны свою часть исполнить на этой земле. И построить такую жизнь на земле, какую Бог для нас предназначил. Призвание – это тот, где каждый христианин должен войти в своем призвании. Если человек не вошел в своем призвании, не стал служителем для Бога и ничего не делал для Господа, я скажу, он никогда и не опознал самого Бога. Без служения ты никогда не опознаешь Бога. Если ты будешь зрителем, слушателем, ты никогда не узнаешь настоящего Бога, какой Он есть по-настоящему. Потому что если ты не берешь ответственность, ты в духовном мире, у тебя есть один день, ты можешь быть с Богом, а второй день ты говоришь: да нет, мне что-то сегодня не хочется на служение идти, что-то мне сегодня на домашку не хочется идти, потому что ты не взял ответственность. А когда ты взял ответственность, тебе уже выбора нет, идти или не идти. Тебе просто Бог говорит:
ты должен быть там, потому что ты пример для людей. Примерно, если ты начал служить Богу, ты же в воскресенье не сможешь здесь выйти и сказать, сегодня мне не получается здесь быть. Тогда вся твоя церковь будет поступать так само, как ты. Ты как пример, и ты показываешь, как надо делать. Если ты говоришь, что надо жертвовать много, то прежде всего ты сам много жертвуешь, чтобы люди, когда ты говоришь, эти слова имели связь. Если ты что-то говоришь и сам это не делаешь, тогда она никогда не будет слышна другим людям. Они не будут тебя слышать. Если ты хочешь, чтобы другие тебя слушали, стань прежде всего таким самым. Так само я понимаю, если ты хочешь, чтобы жена тебя слушала, тогда стань примером для нее, чтобы научился ты его слушать прежде всего. Если ты хочешь что-то от жены требовать, тогда научись ее выслушать до конца своей жизни. И когда она будет видеть, что ты умеешь это сделать, тогда она станет сама такая, как и ты. Поэтому это как мудрость, которую Бог дает каждому христианину. Потому что Библия говорит, Матфея 7 главе, что не старайся вытащить бревна, сучок из глаза своего брата или там, сестры, если ты сам бревно в своем глазе не видишь. Что мы просто видим ошибки всегда в других людях, а в себе ничего не видим. А проблема не в людях вообще-то, а проблема у каждого из нас. Если ты бы правильно был перед Богом, тогда ты правильно смотрел на каждого из человека. Потому что через Иисуса Христа все люди, они вообще совсем разные. Они не такие, как мы видим физическим глазами. Если мы смотрим через призму Иисуса Христа, все люди, они уже, их духовный портрет. Если человек больной, ты смотришь через Христа, духовный портрет больного человека через Иисуса здоровый. Человек уже ходит. Если ты видишь через Иисус физическими глазами бедного человека, то посмотри на бедного через глазами Иисуса. Иисус видит этого человека богатым. Потому что Иисус уже забрал все немощи наши, все наши болезни, все наши проклятия на кресте. И дух нищеты Он забрал на крест тоже с собой. Нету нищеты во Христе Иисусе. Если у нас проблемы есть в финансовой сфере, мы должны разобраться в причину, почему нас не складывается эта сфера. Или личная сфера есть проблемы, тоже надо причину найти. Потому что причина она находится на этой земле. Ты не можешь изменить Латвию примерно, да, физически. Ты не можешь прийти к президенту, дать ему по уху и сказать, что ты делаешь. Если ты хочешь изменить Латвию или какой-то город, страну или жизнь кого-то человека, ты прежде всего в духовном мире должен вымолить этого человека, вымолить территорию Латвию, которой Бог тебе доверит. Бог тебе сразу Латвию не доверит, это 100%. Он может тебе доверить, может быть, маленький частоток этого города, примерно где ты живешь, он может доверить сначала тебе маленькую домашнюю группочку. И это твоя территория, что Он тебе доверит. И ты должен за это еще молиться, чтобы сохранить эту маленькую территорию. Дьявол же тебе так сразу не все не отдаст Латвию примерно, да? И надо за ее сражаться, за Латвию, чтобы ее отвоевать в духовном мире. Примерно Ян Гичо, который есть самая большая церковь в миру, за это пробуждение Южной Кореи они молились. Еще до сих пор молятся 24 часа в сутки, у них есть ходатайственные команды, которые молятся в духовном мире и сражаются за всего, чтобы дьявол опять не украл это всего. Это сражение не один день. Даже если ты отвоевал что-то, это не означает, что это уже будет твое навсегда. Ты должен будешь еще сохранить всего, то, что Бог доверил тебе. И за это сражаться в каждом дне. И в Латвии есть такая проблема, что должна измениться в Латвии, чтобы церкви пробудились и начали в духовном мире сражаться. Чтобы все церкви в Латвии вошли в духовном мире и начали сражаться. Потому что живая церковь, она бодрствует. Вот Иисус, когда был, вот когда я вчера говорил, в Гетсемском саду, перед распятием, когда Он подходил ученикам, и что Он говорил им? Бодрствуйте.
чтобы не впасть в искушение. Они его не услышали, он второй раз приходит, опять они спят. И третий раз приходит, опять они спят. И он же понял, что если они не будут бодрствовать, то завтра придет этот день, и они все от него отрекутся. Но это был как прообраз нашей жизни, мы можем применить. Если ты какое утро проснулся и не бодрый вышел на улице, то ты будешь в этот день проводить всяких как-то хаосы, беспорядки, не будет Божий порядок. И поэтому каждый день ты начинаешь с молитвы и отдаешь этот день в руках Бога, чтобы Он был тот, который уже прежде тебя идет, ангелы уже выстраивают твою дорогу в этот день, и чтобы ты в каждом дне был под Божьим водительством. Потому что мы можем думать по плоти, что все хорошо. Но если мы посмотрим, как день прошел, то мы видим разницу, когда ты молился, как день прошел, и видишь разницу, как ты не молился. И это один тоже из ключей в твоей жизни – молитва. Молитва – это идет впереди всего, что ты делаешь. Даже если ты хочешь найти себе примерно вторую половину, то прежде всего начни за это молиться, чтобы ты не по плоти нашел. Дьявол тоже может тебя нормально подкинуть какой-то манку, чтобы ты думал, о, наконец-то Бог ответил. Но когда ты этого человека опознал немножко ближе, то ты понял, что этот человек не тот, что ты вообще в жизни хотел. И это тоже может усложнить как вашу свадьбу, когда даже если вы после венчания другой раз открывается настоящая личность человека. До свадьбы другой раз человек самый хороший, у него кажется, что все, характер сходится вам, у вас все сходится, а после венчания другой раз, когда человек начинает вместе жить, каждый день проводит вместе время, все, и ты как все близко друг к другу, начинает проявляться всякого неожиданность. У меня было в миру такое, когда я даже, как сказать, отношения прошлые были. Сначала я оказался, что это вообще самый лучший человек, который я в жизни встретил. А когда я начал с ней вместе жить, то оказался, что там не тот человек, который я думал. Что я думал, как сейчас все сравнить, чтобы, потому что каждый день недовольствие, ссоры, и ты не знаешь, как справиться с этим, ты не знаешь, что надо делать. И только когда я пришел в Боге, Бог какой-то дает понимание, как вообще строится семья. Без Бога я вообще ничего не понимал. Я был самым неуспешным человеком на этой земле. Мне вообще в детстве говорили, ты вообще ничего не можешь. Лучше ничего даже не трогай, мне говорили. Лучше даже руку не притрагивай. Все, что я делал, ломалось, короче. Давали мне удочки, рыбу ловить, даже удочки ломались. Все, что я делал, ломалось, короче, вообще. Единственное, что я научился в детстве делать, в лесу дерево там, так сказать. Там ничего не поломается, потому что дерево не поломается на тебя. Это я до 20 лет, это моя работа была в лесу помощником, там тягал эти бревны. Больше мне страшно было что-то делать, потому что у меня ничего не получалось. И мне был страх хоть что-то новое делать, потому что дьявол мне комплекс так загнал через страх. Я боялся вообще что-то новое начать в своей жизни. И так было, я говорю, до 28 лет, пока Бога не опознал, я вообще был неуспешен во всем. И только в Боге я начал что-то в моей жизни меняться. Я научился в Боге отдавать то, что мне имею, делиться с кем-то. Это тоже важно научиться в каждой жизни делиться то, что ты имеешь. Это тоже ключ твоей жизни, чтобы изменилось твое сердце. Когда ты отдаешь, ты получаешь обратно. Когда ты перестаешь отдавать, ты становишь, твое сердце как каменное становится. Ты больше перестаешь чувствовать чего-то в своей жизни. Надо постоянно, чтобы это сердце было открыто для людей. Если ты видишь нужду людей, ты должен быть ответом. Иначе придет время, и сердце закроется. И ты больше не будешь ощущать этих людей. Мне было такое в жизни, что я перестал
ну, вообще чувствовать людей. Мне касались людей, это для меня мурашки по телу. Мне вообще сестра там обнимает, мне казалось, что иное ощущение это, что это не мое ощущение. Я думал, что такое вообще в моей жизни, бывает такое вообще? Я думал, что это все не для меня. И дьявол искажает людей нас. Он хочет, чтобы мы думали только о себе. Дьявол делает так, чтобы мы стали такими, что думали только о себе на этой земле. И многие сердца наши ожесточились, потому что мы закрылись для других людей. И это катастрофически, потому что ты сердце сам по себе уже не откроешь никак в своей жизни. Единственное, что кто может изменить твое сердце потом, это только когда ты приходишь к Богу и начинаешь служить людям. И пока я не начал служить людям, я вообще никого не чувствовал. Они все как мне безразличные были люди. Я их видел как, ну, как тело. Я не ощутил даже близость этого человека. Я за него вроде бы хочу помочь ему, но нету чувства, ну как переживания за этого человека нету, нету внутри никакого желания внутри. На разуме есть желание помочь, а в духе ничего вообще нету никакое. Безразличие было. И только сейчас, ну последний там. Года два, когда я получил освобождение, вообще человек свободный, как я сегодня утром говорил, человек свободный только тогда, когда тебя больше этот мир не влияет на твою жизнь. Только тот свободен. Если мы говорим, что ты сразу становишься свободен во Христе Иисусе, это неправда. Человек свободен только становится, когда по-настоящему тебе прошлое больше не влияет. Я был в церкви, покаялся, и служил в церкви, и молился, и старался там, и раздавал флаера, и евангелизировал. И скажу одно, я не был свободен до молитвы, которая была 18-го года, только я стал свободным, несмотря, что я был верующим 6 лет. И тот была молитва, когда молилась Ксения Духовная, и она, ей было слово знание в моей жизни. И она сказала, что сейчас в зале есть парень, который сражается с зависимостью от азартных игр. Я ходил в церковь, я потихоря еще играл в азартные игры. Многие, конечно, этого не знали, но Бог знал этого. Он никуда от него не избежишь. И я играл потихоря, короче. Не часто, но раз в годик по 2 недели я спустил деньги. И пришел такой момент, что мне дали церковные деньги. И дьявол мне так искусил, что я пошел и эти проиграл, и церковные деньги, которые мне надо было заплатить за маршрутки, которые я людей вез. И этот был как последний, как последнее, то, что я с Богом, это был последний, как, ну, пик, уже все, дальше уже некуда, я уже дошел до самого страшного, что ты можешь сделать, взять божественные деньги и положить ставку с этими деньгами. Это, по-моему, крестьянин, это хуже ничего сделать в своей жизни не может. Когда ты взял божественные деньги, святыню взял, короче, ставку положил на эти деньги. Я думаю, что не каждый это пережил в своей жизни, когда ты взял деньги и положил на какую-то футбольную игру или баскетбол, я не знаю, на чего я тот расставил. И после этого мне сказали, все, ты снять служение. Но Бог мне дал последнюю как эту возможность тот раз, и мне отправили в реп-центр. Я был полгода в реп-центре. Прошел реп-центр, и там я начал искать Бога. Меня отделили от этого мира, я жил в реп-центре. Я, конечно, работал каждый день, мы ехали на работу, но у нас был график дня. Ты 5-6 часов просыпаешься, 10 часов идешь спать, ты не живешь как хочешь. Тебя как твой я ограничение, ты уже свой я здесь не можешь поставить. Реп-центр твой я уже ломает тебя, там, ты уже не можешь свои какие-то законы говорить. Это как и классно, когда в реп-центре еще есть Дух Святой. Есть реп-центры, где по закону все делают, и там люди скованные ходят уже, ну, они там труднее, они не могут там освободиться. Но если в реп-центре есть по-настоящему Дух Святой, и он с тобой там работает в то время, то она как-то в пользу дается. И во время этого реп-центра
мы ехали на собрание тоже по воскресеньям. Не каждое воскресенье, но ехали. И тогда во время реп-центра мы повели на это служение, где Ксения духовно молилась. И она говорит, потом ей было слово знание, что сейчас парень сражается за эту зависимость азартных игр. И она говорит, сейчас прими слово от Бога, что сейчас Бог тебя освобождает. И я тогда принял это вот слово именно в свою жизнь. И только тогда я стал свободным. И ни молитва покаяния сделала меня свободным, ни служение мне делало свободным, а слово из помазанного человека, который было реально от Бога в моей жизни. И только после этого дьявол мне навязывал, иди там играй, я сказал, не-не, у меня эти мысли стали иными. А перед этим они еще живые во мне были. Он мне говорил, я боролся, а сейчас мне не надо бороться. Я свободен, потому что больше не надо бороться. Когда ты свободен, тебе не надо бороться с прошлым больше. Прошлое тебя не влияет больше. А если прошлое еще влияет, ты еще не свободен до конца. Работа еще не закончилась. Сейчас дьявол уже, мы уже сами ему даем квендель. Мы уже сами ему квендель. Он уже никто, имя ему никто, и как все говорит, он ноль. Вообще никто на этой земле. Поэтому дьявол, тебе конец. Здесь говорится очень классное. Или говоря иначе, не то, как ты начал дистанцию делать тебя победителем, но как ты пришел к финишу. Финиш – это не то, что ты покаялся, и финиш закончился, все, я победитель. Нет, ты победитель только, когда ты станешь перед судом Божьим, и там ты будешь чувствовать победителем. А чтобы не было так краснеть, стоять, Бог, Бог, я на чудесе, стоишь перед Богом, и голову поднять не можешь такой. Тогда ты не победитель. Победитель, когда ты придешь к Богу, и ты ему в глазах сможешь посмотреть, и Бог скажет, да, верный раб, и можешь войти в Царство Мое. Только тогда ты будешь, когда Бог тебе скажет, тогда твоя победа осуществится на твоей жизни, которую ты прожил. И твоя победа будет не на этой земле, а там на небесах, когда ты перед Иисусом будешь стоять. Тогда эта победа совершится. Сейчас ты только должен ходить в духе победы, чувствовать победителем. Ты должен в этом состоянии удерживаться в каждом секунду своей жизни. Не должен упасть. Ах, опять. Ты должен все время ходить. Снова надо делать. Снова. Ты будет радости делать. На служении не просто тебе надо позвонить или палкой пригнать на собрание, а чтобы ты уже сам без звонки, без ничего, ты уже здесь как миленький сидишь и что тебе не надо вообще, тебе надо Богу показать, что тебе все это надо, самому тебе надо, не мне это надо, не кому-то другому, тебе самому нужен Бог в твоей жизни. И Бог каждому из нас дает свою церковь, где Он тебе прилепил в этой теле. И это тело будет то место, где ты будешь получать в своей жизни благословение. Каждому своя церковь дана, чтобы пастор был твоей благословением. Как я вчера говорил о десятине, я даже сам получил откровение, что Авраам десятиной почитал Мелхиседека своим священником. Я вчера сам как получил откровение, когда ты в церкви даешь десятину, ты почитаешь пастора своим священником, почитаешь эту церковь, церковь от Бога твоей жизни, десятина, ты почитаешь эту церковь, потому что эта церковь без десятины не может жить. Ни одна церковь на этой земле без десятого часть, когда церковные люди не дают, она не может существовать. Да, его там пастор может таскать на плечо эту церковь все время, но это не Бога, а Божья воля. Божья воля, чтобы церковь сама строила, Бог смог через людей построить эту церковь на этой земле. Вообще-то пастор не должен вообще о финансах думать, это не его задание на этой земле, думать, как обеспечивать церковь. Пастора задание это не это.
Его задание принести духовную пищу для людей. А если пастор всю неделю думает, как оплатить это знание, что делать, то он не сможет концентрироваться на слово, то он все время разум будет напряжен не тем делами. Церковь должна осознавать, и это ваше благословение, десятина это ваше благословение отношений с Богом. Десятина это дверь к Богу, финансы это открытая дверь к Богу. Каждое, все, что ты сеешь, мне вчера понравилось, что мне даже самому смешно стало, не 9% тебе Богу надо давать, а 10-ю часть. Многие говорят, мне 10, вера, нет на 10%, буду 9 отдавать. Нет, 10-я часть уже принадлежит Богу, и тебе даже нет такой выбор, там 8% отдавать или 9% от доходов, ты должен меньше 10-ти, меньше 10-ю часть. Вообще-то как даяние Богу не принимается. Ты можешь после 10-ю часть отдавать сколько хочешь, но до 10-го части у тебя нет выбора. Это принадлежность Богу. И через это ты как показываешь, что ты принимаешь то учение, которое именно в церкви учит. Если церковь учит о десятине, то у тебя даже нет такого, как сказать, внутри сердца даже не должен допустить такой мысль, что можно давать или не можно. Ты должен, даже эту мысль надо откинуть от своей жизни, что такая мысль, она тебе не принесет никакое благоволение от Бога. Бог хочет благословить всех христиан. И Он уже благословил Своим Сыном Иисусом. Как это, когда Его одежда была разделена между людьми, это Его нагим, Его повесили на кресте, это был как символ то, что Он отдал все ради нас. Он даже свою одежду отдал для того, чтобы спасти нас. И через это, то, что Он разделил одежду Его, дух нищеты был разрушен в жизни христиана. Через Христа нет духа нищеты. Если у нас нет денег, это тоже хорошо, значит, больше надо молиться, больше искать Бога и найти причину, почему у нас нет денег. Вообще в христианском мире не должно быть такая мысль, что я нищий, бедный, больной, несчастный, у меня ничего не получается. Такое, все эти мысли мы должны исключить в своей жизни и сказать, пошел вон дьявол, все эти мысли от дьявола, все эти негативные мысли от дьявола. Если ты слышишь в своем уши, что кто-то тебе там шепчет что-то плохое, ты сразу ему, как власть имеющий, во имя Иисуса Христа, я тебе сказал, перестань там шепчет. Ты ему говоришь, чтобы он понял, что ты понял, что это он там сидит тебе за ухо, там шепчет что-то. Он же постоянно будет, если ты ему раз не показываешь свое место, он будет постоянно приходить к тебе. Есть в Библии такие цари, да, которые были сначала успешными, а потом в конце их жизни закончилась смертью. Один из таких царей был Саул. Он был помазанным Божьим человеком, но он как победитель не закончил свою жизнь. Он начал победителем, а закончил жизнь самоубийством. И мы знаем, что он возгордился. Сначала он был таким, который принимал Бога, слушал все, а когда он увидел Давида в своей жизни, и он стал перед Давидом, он не мог принять Давида. И это его сердце, как сказать, привело, расточил то благословение, которое Бог ему хотел дать. И Бог его потом он показал разницу между Саулом и Давидом. В Библии написано, Первым Царством 15:17 пишется, как у Саула все. Я прочитаю, чтобы я здесь просто много не выдумывал. Но когда Бог послал его миссии против Амалика, он позволил страху перед людьми удержать его от полного повиновения Божьей заповеди. Ему пришел страх, и через страх он больше не смог повиноваться Божьим заповедям. В результате этого пришел пророк Самуил с посланием, что Бог отверг Саула как царя.
корень проблемы Саула суммирован в словах Самуила. Здесь этот корень. «Немалый ли ты был в глазах твоих, когда сделался главою колен Израилевых?» Бог мог благословлять Саула лишь до тех пор, пока он был смиренный. Но когда он возгордился, Богу пришлось отстранить его. Это применимо ко всем нам. Это не означает, что ты пришел к Богу, что ты можешь здесь ходить как хочешь. Нет, ты должен в смирении перед Богом ходить каждый день. Это не означает, что ты, тебя Бог поставил в служении, то ты можешь ходить, как этот царь здесь, да? Будешь чувствовать, а я царь, говоришь, ты что, что ты маленький, что ты не рассказываешь здесь. Нет, ты перед людьми ходишь смиренным, ты должен в смирении ходить перед людьми. Во-первых, пастор или служение, которое несет Божие, он должен быть слугой для людей. Стань меньше всех, если ты будешь меньше перед людьми, то в духовном мире ты будешь выше всех. А если ты станешь выше перед людьми, то в духовном мире ты станешь самым маленьким. Вообще, ты там будешь. Вот те, которые думают, что они в физическом мире такие, то в духовном мире они вообще крусенькие, маленькие такие. Вообще, физический мир отличается от духовного мира. Если ты физический мир маленький, в духовном мире ты наоборот большой. А если физический мир ты себя считаешь выше всех, то в духовном мире ты ниже всех. Этот принцип, он противоречит физическому миру. В физическом мире, наоборот, все чувствуют, когда они такие, то ну что ты, думаешь, малюсики, говоришь мне. А в духовном мире все наоборот. Тебе, наоборот, надо себя смирить, чтобы ты человеку помочь, примерно, если ты будешь ему оттуда, сверху ему говорить, то ты его уж будешь подавлять его. Ты должен упуститься на уровне, стать не меньше. На уровне с ним еще ниже, пригнуться перед ним, чтобы ты, он начал тебя слушать. А если ты будешь такое все время перед ними, люди попадет под контролем. Они будут чувствовать, что ты их контролируешь. И они в этом месте будут чувствовать скованы. Они будут бояться что-то делать, опять что-то неправильно сделать, опять придет пастор таким большим и будет меня наказывать. Я просто как говорю, что пастор должен быть смиренным перед людьми, чтобы они начали его воспринимать. Надо сокрушиться, смириться и себя переломить перед людьми. Это тоже один из ключ смирения. Потому что в миру ты не можешь смириться. Это дар вообще Бога, Духа Святого. Смирение – это дар. Потому что в физическом мире ты не сможешь по плоти смириться. Может быть, ты там будешь притворяться смиренным, но по-настоящему с чистое сердце ты не сможешь по плоти это сделать. Только Дух может помочь тебе сокрушиться, смириться. Аллилуйя, Рамасуя. Аминь. Аминь. Гордость Саула привела его к трагическому концу. Мы все знаем, что он потом пошел к ведьме за советом, а и на следующий день покончил жизнь самоубийством на поле битвы. Следующий царь был Давид, беможен по сердцу Божьему. На протяжении многих лет он жил как беглец, гонимый и преследуемый царем Саулом, но он смог пройти через все это с победой, и у него было замечательное свидетельство. У Давида было свидетельство, он закончил с победой все, что дьявол хотел его уничтожить, он дошел до конца победителем. «Воздал мне Господь по правде моей, по чистоте рук моих вознаградил меня, ибо я хранил пути Господни и не был нечестивым перед Богом». И второе, «Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей и по множеству щедрец Твоих изгладь беззаконие мои, многократно омой меня от беззакония моего и от греха моего очисти меня». Видишь, он всегда был смиренный, даже если он согрешил, он приходил к Богу и каялся за свой грех. Он не был гордым, не буду идти к Богу, не буду это делать. Я был таким раньше, мне тоже. Не буду это делать. Бунтарь был, несмиренный человек. Поэтому я страдал много.
гордый человек страдает очень много в своей жизни. Смиренный, он всегда будет видеть благодать на своей жизни. Только смиренный человек увидит благодать. И Бог должен все сокрушиться, чтобы дух начал доминироваться на плоти, а не плоть над духом. Мы хотим сами Богу контролировать. Бог говорит, ты должен быть на домашнюю группу. А твоя плоть говорит, да не, мне сегодня свои какие-то намерения на этот день. Бог тебя хочет говорить, тебе ты лучше воскресный день отдай для меня. Не делай что-то, что ты хочешь в этот день. Просто почини этот день мне. И я тебе дам больше, чем ты в этот день сам по себе сделаешь. И если ты даже воскресный день не работаешь, это твое благословение, потому что Бог тебе даст больше, чем этот материального, что ты там заработаешь. Ты услышишь то, что никуда на работе ты никогда не услышишь. Там ничего хорошего ты не услышишь. Потому что воскресный день, когда ты не находишься в правильном месте, ты находишься там, где ты хочешь, не там, где Бог. Мне понравилось, как в Украине говорил, что место назначения встречи с Богом не ты назначаешь, а сам Господь. Воскресная встреча с Богом, Он уже предназначил тебе быть в каждое воскресенье до конца твоей жизни на служение. Тебе даже выбора нету, если ты хочешь увидеть Божье благословение в своей жизни. Если ты будешь по-своему поступать, тогда ты по плоти будешь и плоды видеть в своей жизни. Если ты хочешь увидеть плоды от Бога, тогда начни поступать так, как Бог от тебя хочет. Аллилуйя. Успешные люди, которые были в Новом Завете, это Петра, Иоанн и Павла. Это три ученики, какой у них был финиш. У каждого из них финиш был каждому разный, но они все были, как сказать, другого распили, другой умер таким образом, но каждый остался верным Богу до конца. Поэтому они считаются успешными. Не зависит, как твоя жизнь закончится, зависит, остался ты верным Богу до конца или не остался. Успешный человек не тот, который много дел сделал на земле. Успешный человек в Боге – это тот, который остался в истине. И в конце я просто много не буду говорить, чтобы мы здесь не утруждались. Я прочту, что Дерек Принс говорит, ключ к истинному успеху. Я осознанно противопоставил конец жизни тех пяти царей Ветхого Завета Иисусу и его ученикам. Я спрашиваю, что является ключом к достижению продолжительного успеха. Господь указал мне на два места Писания. Прочну вам просто услышать это место Писания. Я хочу, чтобы каждый был успешен. Ну, потому что без этого откровения никто сам по себе не станет успешным. Вам надо прийти откровение от самого Бога и войти в то призвание, которое Бог приготовил. Я вам скажу, что ни один человек, который находится, пришел на служение, он не случайно здесь пришел. Его Бог призвал, его есть цель вашего прихода. Он не пришел, чтобы вас спасти только, и вы спаслись, и потом живите, как хотите. Нет, Господь вас сюда привел, чтобы спасти прежде всего вас, а потом, чтобы вы начали спасать других. И все, что вы получили от Бога, отдали другим. Каждый из вас должен стать учеником на этой земле. Мы ученики Иисуса Христа. Мы не просто спасенные люди на этой земле. Мы Его ученики. И мы должны после себя оставить плоды на этой земле, учеников. Когда мы умрем, уйдем на другом свете, кто-то должен остаться заменитель то, что ты делал, чтобы это не прекратилось никогда до пришедшего Иисуса Христа. И если никто не останется после тебя, все, что ты здесь делал, бестолково. Церковь развалилась, пастор умер, церковь развалилась. Все. Нету никого, который мог его поддержать с этого служения. Нет, ты должен оставить уже команду. И даже когда ты уходишь на небеса, ты оставляешь своих наследие. Это твое наследие, твои ученики, это твое
вместе с Богом сотворенное наследие на этой земле. Они как твои наследники. Примерно в семье тоже, в физическом мире, когда отец там умер, родители, мать, они своих детей оставляют наследие. То, что они за свою жизнь приобрели, какое-то материальное наследие дает. А в духовном семье ты оставляешь наследие, и самое большое наследие – это оставляешь учеников за себя. Это самое дорогое, что ты можешь сделать на этой земле, сделать подобие себя учеников, которые тоже любят Бога, которые умеют сражаться с дьяволом и которые умеют строить Царство Небесное на этой земле. Потому что нам надо построить много-много домашних групп в Латвии, чтобы в каждом городе, в каждом селе, в каждом там доме люди услышали об Иисусе. И мы должны думать, как это принести всему народу. И сейчас очень мощно можно использовать интернет. И поэтому, что даже находясь здесь, если ты сделаешь примерно возможность для человека, как он может видеть служение, то ты можешь использовать интернет, чтобы даже если человек не находится на этом месте, он может быть через онлайн вместе с церковью. И ты, такие люди, которые присоединились не в церкви в этом, ты должен этих людей как найти, те, которые смотрят контакт с ним, и потом проехать к ним, посетить их, пообщаться с ним, которые уже принимают тебя, твое служение на этой земле, и чтобы они не остались без пастыря, чтобы эти люди были с пастырем, чтобы они был тот, который их поднимет из этого, выведет из Египта. Наставник твой или лидер, тот, который тебе поможет выйти из Египта и поможет, научит тебя стать против дьявола. Потому что христианин, который не умеет противостоять дьяволу, он еще младенец. Юноша уже знает дьявола на личном уровне. Младенцы еще не знают дьявола, а юноша уже знает. Это уже твой духовный рост, когда ты научился уже дьяволу сказать «нет». Нет, я тебя не буду слушаться. Нет, пошел вон в моей жизни. Ты уже становишься юношей, когда ты научился дьяволу сказать «нет». Ты больше не будешь меня контролировать. Пока дьявол еще может тебя контролировать, ты еще младенец духовный. Есть младенцы с бородой. Есть в церкви младенцы с бородой, которые остались младенцами. И после 20 лет, после 30, большими бородами все ходят в духовном мире. И не научились даже самый первый шаг сделать, сказать дьяволу «нет», против дьявола восстать. И он их мутит им голову и ведет, как хочет, и контролирует. Пастор говорит одно, он по-любому поступает по-своему. Говорится так, не, он говорит по-любому надо. И делает все наоборот. Этот люди, это те, которые еще не родились как юноша на этом духовном мире. Юноша уже послушный своим наставникам. Он уже принимает наставника, он слушает его, что он ему говорит, и он уже подчиняется уже не своей воле, а то, что наставник от него требует. И он уже живет по слову Бога, и каждый день бодрый, бодрствует, и дьявол приходит, он уже вместе с наставником уже в молитве, вместе с ним на домашней группе, вместе с ним на евангелизации, вместе с ним на служении, везде вместе с ним. Вот этот человек, который уже стал юношей, он везде там, где пастор. Он не будет ходить в воскресный день, если там пастора нет. Он будет ходить там, где пастор находится. Он будет вместе с ним везде находиться. Пастор на евангелизации, юноша за ним. Пастор на какое-то мероприятие, юноша за ним. Он везде идет, смотрит, как он там все делает. Ему интересно все. И он хочет стать таким, как пастор. Он его принимает. Он уже примером становится, пастор для него. И такой это уже юноша. А младенец, он еще так, сегодня не будет его на служение. Сегодня не буду это делать. И он еще опирается, он еще не послушный, он еще младенец.
А когда ребенок тоже, он же там, пока ему осознание не приходит, он же маму сразу не слушается, что мама ему говорит. Он еще упирается, там, его там тащит на руки, он и будет ногами там упираться. Не, не пойду туда. Мама его берет там на плечо или на руки несет. И он там еще с ногами упирается. И такие христианины есть, но они сами себя так не видят. Потому что они еще младенцы. Юноша, он уже зрелый, он уже немножко себя смирил и чему-то уже подчинен. Отец это уже тот, который уже принимает полностью всю видение церкви. И он уже это видение помогает пастору разделить на свою домашнюю группу, которую Бог доверил. Это уже отец домашней группы. Сначала ты сам младенец, приходишь на домашнюю группу, и ты должен проявить как активность, проявить инициативу служения. Ты должен показать, что ты хочешь служить, ты должен быть инициатором. Тебя наставник не должен за руку везде тащить. Наоборот, ты должен проявить инициативу, чтобы показать, что ты тоже хочешь, ты уже как захотел тоже стать служителем. И ты должен показать инициативу, чтобы и ты показал, что ты реально это хочешь делать. Потому что стать служение – это решение. Это твое решение служения. Вообще-то, самый главный ключ успешного христианства в жизни – это служить другим людям. Начнешь служить людям, появится и тебя Бог благословит финансами, благословит и тебя, и семьей, благословит все остальное. Потому что Библия говорит – ищите царство прежде всего, и все остальное приложится. Многие христианины говорят, сначала построю семью, найду хорошую работу, устрою там дом свой, и потом начну служить. Так все говорят, все устроил, и никак ты не пошел служить. Это самообман. Не, наоборот, ты начинаешь делать для Бога, и тогда Бог тебе сам поможет все это устроить. И дашь тебе вторую половинку хорошую, а пока ты будешь ходить евангелизировать, на евангелизации найдешь, или будешь по крусейдам ехать, или на других местах, жена появится сама по себе. Даже не надо будет его искать нигде, сама встреча в лоб-лоб придется она, или сам не будешь ожидать. Так и всегда происходит в жизни. Она сама тебя заметит, и ты ее заметишь. И потом у вас будет общий интерес. И так само и финансы. Если ты будешь в воскресенье идти зарабатывать деньги и не будешь почитать Слово Бога, я сам там раньше старался идти по воскресеньям работать, и конечный итог – долги. И ничего хорошего не получилось. И еще хуже – минусы. В воскресенье пришел на работу, то сломался на работе, то неправильно, то ты что-то неправильно сделал, в конечном итоге ничего не получилось. Поэтому нам надо, вот каждому христианину, я скажу, там три вещи, что ты должен сделать. Это ты должен себе принять решение. Я буду каждый раз на домашнюю группу, это ключ к успеху. Я буду каждый раз на служении, я буду каждый раз быть там, где церковь собирается. Если ты начнешь все это делать в своей жизни и не будешь это игнорировать, пройдет короткое время твоей жизни, и ты начнешь увидеть, что жизнь начинает меняться. Конечно, сначала будешь проходить всякие испытания, то сразу это все не придет, потому что Бог сначала твой мотив просмотрит, для чего ты все это делаешь. Он тебя проверит все это. И только тогда он сможет тебя благословить. Потому что многие примерно дают денег Богу, как в банке, да? Вот так, ну, в Украине я увидел, так многие там давали, и ничего обратно не получили. И потом начинает на церковь гнать. Плохая церковь, короче. Да ты просто мотив какой был. Как в банке вкладываешь, и думаешь потом от Бога проценты получить. Но она так не работает. Самое большое, что Бог тебе может дать, это здоровье. За деньги ты здоровье не купишь, за деньги ты не купишь себе жену, потому что настоящую жену ты за деньги не купишь. Бог тебе может дать здоровье,
детей в семье тоже не можешь за деньги купить. Настоящую любовь ты можешь за все богатства этого мира не купишь. Радость настоящая, которая переполнена тобой, которая изливается уже так столько полно, что ты не можешь его удержать в себе. И ходишь везде, короче, и ты уже не можешь его удержать. Такую радость ты тоже не купишь за деньги. Да. Поэтому я когда сею деньги, я скажу ключ моей сеяния, я сею духовный для духовности. Я сею, чтобы Бог дал мне мудрости, духовный рост. Если у меня будет мудрости, духовный рост, то все остальное у меня будет на своем месте. И Библия говорит, если Бог будет на первом месте, то все остальное будет на своем месте. Если Бог будет на десятом месте, то ничего там твое хорошего не будет. И если ты Богу будешь как это, процентами играться, там, да нет, 7% буду отдавать, 8%. Нет, 9 в этот месяц, то она не будет работать. Если ты Богу, ты как финансовая сфера должен быть обед. Если ты хочешь, примерно, вот примерно сегодня я женился, был обед. Вот этот обед, это навсегда. И в финансовой сфере тоже с Богом. Ты с ним заключил обед, я буду верным десятиной. Ну, начнем с маленького, не надо тебе сразу там большие суммы. Это малая верность. Малому в финансовой сфере это десятая часть. Это самое малое, что ты можешь верным Богу быть. Десятина это самое малое, где ты можешь Богу верным быть. Если каждый член церкви будет отдавать десятую часть Богу по верности и завязать с ним отношения в этом, и будешь как ценить всего и молиться за это в каждый день, через год твоя десятина, она умножится настолько, что ты даже не можешь, когда в жизни представишь, что ты можешь столько иметь финансы. Я когда начал отдавать десятину, она сначала не была там десятина, она сначала точно была, как я вам говорю, 1%, короче. Я там начал отдавать Богу по вере, я начал ему отдавать, как сказать, у меня вера была в Латвии, когда я ходил, 1 лат, короче. Я когда отдал 1 раз 5 латов, я ходил по всю церковь вот так. Потому что я отдал там всю свою жизнь положил. А там было 5 латов. И я, короче, держал этот лат, чтобы все видели. Короче, я 5 латов. Это первая и самая большая жертва мне, 5 лат. А я смотрю, там девочка в конверт ложит там деньги. Я думаю, ого. А я там 5-ка, там, это 1 раз я лату и дал. Это за год, короче, 5-ку я там закинул, я потом хотел так. Я думал, что я весь мир Богу отдал, короче. Ну я реально, для меня это казалось, что я много отдал. А когда я поехал в Украину, что зависит помазанное учение? В Украине, в Латвии мне рассказывали от эту десятину, я только смотрел на пастора, как он одевается. Ого, приезжает там на этого BMW, этого джипа, я думаю, ага, десятины мои. Я уже видел, как все видят. Я уже десятины видел там, где отдается десятины, где остается все. А когда я поехал в Украину, я только понял, что такое вообще десятина вообще Богу. Потому что там помазание. Я помню, с отцом приехал, первое пожертвование, и я выбираю все, что мне в карманах, и я отдаю все на этот алтарь, короче. Отец говорит, а как ты проживешь этот месяц? Я не знаю. Все отдал сразу, короче. И с того момента я начал что-то от Бога получить, потому что я отдал свое имение для распоряжения Богу. Когда тебя ничего нету, это самое хорошее состояние отношений с Богом. Тогда Бог начинает проявляться. Когда тебе 5000 в кармане, тогда ты ходишь, да, все нормально. Сейчас пойдем, что жена ты хочешь там? Да, одежду какую, да, сейчас заплатим, да, то все сделаем. А когда тебе ничего нету, и тогда ты как жене будешь смотреть? По вере будем жить. И если жене вера нету, то тебе самому вера надо, чтобы жена верила, что будет, короче. Это не так просто вообще. В финансовой сфере по вере жить это не просто. И отец уезжает, я говорю, я домой не поеду. А он говорит, как не поедешь? Как ты жить там будешь? Ни одного не знаешь здесь, жить негде.
А я говорю, мне, я как-то не чувствую, что я должен дома поехать. Я, короче, остался, мне оставили там, оставили какой-то на гривны, были 500 гривен. А я приехал на воскресное служение, и мне Бог побудил каждому книгу купить. Я был эти деньги, купил 7 книги, и осталось от этих денег вообще ничего нет. И телефон есть, и телефона нету пополнения, как позвонить. Я думаю, если хочешь пополнить телефон, чтобы я кому-то мог бы написать или позвонить. Первое, что я понял, что я должен телефон пополнить. И мне осталось потом, осталось там гривен 180, жить негде. Я звоню хозяйке, говорю, можно у вас еще на 3 дня остаться? Она говорит, хорошо, 3 дня, каждый день платишь там, сколько ты можешь заплатить? Я говорю, там есть 180 гривен. Она говорит, хорошо, каждый день 60 гривен, можешь там 3 дня пожить. 3 дня пожил, и четверг, она, та девушка, которая мне обещала домашнюю группу найти, молчит, не отвечает. Я думаю, ого, нахожусь вообще в другой стране, и еще надо понять, не знаю, как это дальше все произойдет. И потом она в среду звонит и мне дает адрес. Не приводит на домашнюю группу, а дает мне адрес, как, где надо ехать на домашнюю группу. Я же Украину там особо, Киев не знаю, и потом надо еще понять, как добраться. Она мне дает номер этого лидера, и она мне по телефону там идет, а там ночь, короче. Темно, ничего не видно, мне кажется, все одинаково. Ну, смотрю, все дома там одинаковые в Украине, ты все, ничего не понимаешь, ты, кажется, все улицы одинаковые. Она мне говорит, езжай на этот маршрут, езжай, потом поворот, и после поворота выходишь. Я думаю, какой поворот? Там поворот за поворотом. Так же не понимаешь, какой поворот выходить, короче. Потом выхожу, звоню. Она говорит, да, правильно вышел. И она сама там еще на домашке не была. И я должен еще искал по этого, там, где я ехал, эту домашку. И потом я нашел эту домашнюю группу. И все они, сейчас как первый день прихожу на домашку, рассказываю свидетельство, как и вам рассказываю. Вот ехал, приехал в Украину, был на колледже и остался. Последнюю неделю отцу говорю, все, не уезжай домой, что остаюсь здесь. И всем расскажу, в каком ситуации я нахожусь. И одна женщина говорит, я тебе оплачу хостел. Ну, где жить, там какие хостелы, такие места, не квартиры, а общежитие по-русски. И все, и это смирение для меня, общежитие было смирение, потому что я никогда не жил с людьми. Я еще не был таким, ну, как свободным во всем, мне комплексом был жить. Еще незнакомые люди, и без денег, короче, там живешь, поверь, короче, живешь в Украине, поверь. Потом они мне, эта женщина говорит, мне есть знакомый на работу, клеить эти объявления на этот каждый дом. Украину не знаю, город не знаю, дается мне карта этого окружения, по карте едешь на это место, дается 500 наклейки, за 500 наклейки 75 гривен, за это 75 гривен еще за дорогу заплатить, покушать, потом не знаешь, что делать. Еще заманули этой работы, сначала думал, будет давать наклейки, я буду просто клеить. Они мне дали эти бумажки, скотч, еще весь вечер сидишь дома и думаешь, как наложить на эту бумагу все эти 500 объявлений, чтобы завтра поклеить. Я думал, это ты еще всю ночь на этот ложишь за 75 гривен, потом целый день ходишь еще, и потом получаешь 75 гривен. Вот это смирение, короче, ты. Ну, и так ты началось это. И ты еще думаешь, как все эти деньги еще Богу пожертвовать. Десятину надо отдать еще. Это не то, что ты
тебе изобилие, а тебя еще 75 гривен Богу отдавать. Еще приношение принести, еще на дороге, еще покушать, и потом в конце месяца еще 600 гривен заплатить за жилье. И потом во время колледжа я познакомился с одной женщиной, ну, с Нижнего Новгорода. Андрей тоже знает, это милая такая девочка. И мы остались друзьями, и мы общались через скайп. И я тоже ей рассказал, вот такая-такая ситуация каждый месяц. Вот работаю, работаю, а за жилье заплатить, ну никак, короче, не получается. Веры не хватает на это. И ей Бог положил в сердце каждый месяц мне помогать оплатить хоть жилье. Знаю, что крыша на голове есть. А мне, когда в церкви приходил, там же не так, что ты в служении приходишь раз в неделю. Тебе еще каждый вечер надо ехать на лидерский, на обучение. Я уже был лидером-помощником, я должен везде как лидер. Везде, где лидер едет, я на две домашки еще должен уехать. И там тоже все время надо на метро, там на маршрутке. И ты все время думаешь, как прожить это. И так ты научился самостоятельно духовно жить. Но ты там уже, тебе мама, папа уже нету рядом, который тебе даст все. И там ты уже должен искать, как Бог позаботится о тебе. Ну все возможно, я прожил 5 лет в Украине. И приехал в Латвию еще. Жил здоров. Жил здоров. Видишь, жил и здоров. И научился, вырвался в эту нищету, больше нету, свободный, хоть финансы я свободен. И у меня же как есть настоящая сестра в моей жизни только одна. Ну, у меня есть один брат, я и моя сестра, ну, первый брат моего отца. И сейчас я верю, что я поженился, и следующий поженится моя сестра. Ей тоже там много старается отношений строить, и ничего не получается. Надо сломать это. Но уже сломано. Сейчас я верю, что пойдет и ее жизнь тоже в изменении в личной сфере. И что она, может быть, даже услышит эту передачу. Привет, Кристина. Отошлю ей запись, чтобы она послушала, чтобы она тоже, как сказать, у ее жизни изменилась. Потому что проклятие – это следствие не только нашей. Проклятие – не только мы виноваты, что проклятие. Есть наследственное проклятие, которое пришло от предков наших. И мы, дети, не виноваты. И поэтому ты сейчас сам, если ты узнал Бога, ты главный сейчас ответственный за своих будущих потомков. И ты сейчас должен услышать Бога и поменять сначала себя, чтобы ты, потом твои дети не жили такую жизнь, какую ты жил сам до Бога. Ты сейчас ответственный за того, чтобы стать в правильном состоянии с Богом и дать своим будущим детям. Или если у тебя уже есть дети, стать для примера тех детей, которые еще не знают Бога, и привести их тоже к встрече с Иисусом. Поэтому каждый из нас должен найти Бога в своей жизни, и потом то, что ты получил, отдать еще другим. И сейчас я просто прочитаю еще немножко, и тогда все. «Даю совет, как получивший от Господа милость, быть Ему верным». Это ключ отношений на этой земле, если Бог тебе что-то доверил, остаться верным Ему. Если Он тебе доверил финансовый уровень какой-то, многие, просто в Украине многие партнеры, служители, Бог их поднял через это служение, и они не остались до конца верными, и они стали миллионерами, даже многие служители, и потом они говорят, мне уже ты не нужен. Я уже сам стабильный, сам могу все строить. И они думают, что таким образом, они, уйдя из церкви, они тоже останутся успешными в своем деле. Мне, я скажу точно, если Бог вас поднял, и вы ушли из церкви, все, что вы получили, вы потом все растратитесь, и ничего в вашей жизни не останется.
Если, например, ты в церкви, Бог тебе дал жену, и ты потом вместе с женой свалишься из церкви, то этот брак тоже будет вот проклятие. Это на всю жизнь жена и муж должен остаться верным в церкви. И не можешь ты уйти из церкви. И если тебе Бог даст бизнес какой-то или улучшится отношения в финансовой сфере, и если ты это получил в церкви и потом уйдешь из церкви, то больше не будет успеха в твоем деле, который Бог тебе поднимал. Бог, ты должен остаться верным до конца, иначе ничего в вашей жизни не будет хорошего. Верность – это не можно купить за деньги. Верность, ты даже человеку верность не можешь купить. Он будет верным не по твоей заслуге, потому что Бог даст тебе верных людей вокруг тебя. В церкви Бог дает верных людей не по твоей заслуге. Именно Бог тебе сам их дает, потому что Он строитель церкви. И Он уже тебе дал тех людей, которые ты, для тебя благословение. Каждый человек в церкви – это твое благословение. И если ты служишь этим людям, и они тебя принимают, слышат тебя, и слышат твой голос, и они принимают применяют в своей жизни то, что ты говоришь, для них это благословение и для тебя, потому что ты не пусто здесь стоишь и говоришь. Можно говорить, и церковь все ушли с дома и живет как прежнему. Или церковь, когда рассудная и безрассудная церковь есть. Есть церковь, которая слышит, есть такие, как почвы, четыре почвы. Ты можешь есть каменистые почвы, тернение, еще, ну, где ты семену кинешь, какой человек, вот примерно в тернении ты закинешь человеку там, да, и он услышал, и в этом, потом, через время, он живет опять прежний. А хорошая почва, ну, я просто не могу правильно там объяснить, там в Библии написано от этих почв. Но правильная, добрая почва, это та, которая услышала слово, приняла слово, и потом исполняет свою жизнь. Это та почва, в которой должен быть христианином. Он должен услышать слово, принять слово и применять с каждым днем своей жизни. И тогда ты будешь доброй почвой на этой земле. И ты увидишь реально, когда Бог будет проявляться в твоей жизни. И ты потом будешь другим говорить, вот это я туда даю, короче. Уже 3 года в церкви, и мне уже другие не узнают, что, каким я стал. А другие, как я говорю, христианины с бородой, пришли в церковь, и через 20 лет и до сих пор ходят. И еще им надо, как сказать, говорить, и они не слышат тебя до сих пор. Это бородатые христианины, духовные люди. С большими бородами, и они, их уже очень трудно изменить. Те, которые 20 лет остались такими, твердыни такие, что там лучше уделять, начинать время для людей, которые хотят меняться, и уделять больше времени и надеяться, что они тоже услышат наконец-то. Потому что наше время надо уделять людям, которые открыты для Бога. И прежде всего им уделять время, которые открыты. Поэтому каждый человек, который в церкви, он должен быть открытым для, ну, для пастора. Звонить ему сам надо. Если у тебя что-то случилось в жизни, звони. Тебе не надо бороться самому с этой проблемой. Поэтому тебе дана церковь, чтобы вместе решились ваши проблемы. Вы не одни в войне. Когда у вас есть церковь, вы не одни на войне. Вы уже вместе с церковью, и это ваша благодать. Вместе с церковью легче победить врага, чем одному там ему сражаться с ним. И рано или поздно мы не сможем устоять. Ладно, последнее слово это Иоанна 4:34. Моя пища есть творить волю пославшего меня и совершить дело его. Пища Иисуса, источник его жизни и силы, было его полное посвящение и исполнение Божьей воли до самого конца своей жизни. Это есть истинный успех, к которому вы и должны стремиться. Мы должны, наш успех будет настолько велик, сколько мы посвятимся себе Богу. Если вы посвятитесь на таких 20%, увидите успех в своей жизни именно таким малюсеньким. Посвятите на 50%,
успех увидится больше. Если посвятиться на все 100%, тогда увидите успешность во всем. Когда Богу вы будете принадлежить на все 100%, вы увидите успех во всем. Все, что вы будете делать, начинать делать, у вас все будет получаться. Я когда бунтарь был таким, я поднимался, и моя как плоть дальше не могла пойти. Там уже есть, ну, граница есть, ну, как, есть между плотью и духом есть состояние такое. И чтобы ты вошел в духовности, плоть уже там дальше не сможет с тобой пойти. Ты умираешь, чтобы войти в духе там, или ты остаешься прежним. И ты вместе с плотью ты не войдешь в это состояние. И мне все время было такое, вот я дошел, и тут опять, и все, я опять бунтовать начал, не принимать. И мне говорят, что ты меня контролируешь, это плоть, говорю, что ты меня все время контролируешь здесь, и ты, не, это не для меня. И все опять. И так 5-6 раз было в моей жизни, пока я не умер для себя. И когда Дух Святой не начал стать хозяином моей жизни. Аллилуйя. Помолимся сейчас, чтобы Бог благословил нас всех, благословил церковь, благословил каждого из нас на следующей неделе, и чтобы реально мы увидели Божьи благословения, проявления в каждом дне, и чтобы ни один день в нашей жизни не был прожит просто так, чтобы мы прожили этот день для Господа. Если мы идем на работу, чтобы шли работать для Господа. Если мы идем на встречу с человеком, идем на эту встречу ради Господа, ради спасения людей. Если нам надо финансы в жизни, то что не работаем ради того, чтобы обогатиться, а чтобы были соучастники Евангелия. Во имя Иисуса Христа, драгоценный Господь, мы сейчас тебя умоляем, во имя Иисуса Христа, Господь, открой нам небеса, Господь, открой свое сердце для нас, для церкви своей, Господь, во имя Иисуса Христа, уразуми свой народ, Господь, уразуми свой народ, Господь, дай им мудрости, Господь, дай им принять решение, идти за Тобой, Господь, до конца своей жизни, Господь, дай им не усомневаться ни на одну минуту, Господь, во имя Иисуса Христа, Господь, и мы сейчас связаны с этим нечистым сил, который удерживает людей от спасения, во имя Иисуса Христа, Господь, тебя не будет власть на церковь, тебя не будет власть на церковь,
cilvēks atnāca, kas ir kopā ar mums, un es vēl nobeigu man gribu pateikt, ka tiem cilvēkiem, kas šodien vēl nav nožēlojuši grēks un pieņemši Jēzus sirdī, kā savu kungu, viņi var izdarīt šo lēmumu un pieņemt Jēzus Kristu savā sirdī, kā savu kungu un glābēt, jo šis ir pirmais solis ceļā uz debesīm, noskatīt šo grēku nožēlas lūkšanu un ieveicināt Jēzus savā sirdī. Lūkšana neglāba, lūkšana mēs zinām, ka mums neglāba, bet glāba mums ticība Jēzum Kristum. Jo Bībeles saka, ik viens, kas tic un apliecina savu lūkumu, savu sirdī tic un pieņem Jēzus par savu kungu, viņš tiek izglābs. Glāba mums ticība, jo Dievs ir ļoti pasauli mīlēja, ka viņš atdeva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazūst, bet dabūt mūžīgu dzīvību. Jēzus Kristus nāc nevis, lai mums tiesāt, bet lai mums izglābt. Un mums, lai mēs tiktu izglābt, mums ir jāpieņem Jēzus Kristus par savu kungu un glābēju. Vispirms jāpieņem, jo mēs visi esam grēkojuši, visiem trūkst dievišķās godības atzīme. Un grēka auga, kā Bībele saka, ir nāve, bet Dieva balve ir mūžīga dzīvība. Un ik viens, kas piesaucas tā kunga vārdu, tiek izglābts, Bībele saka. Un Bībele saka, ja tu ar savu sirdi ticēsi un mums apliecinās Jēzus par savu kungu, tu tiks izglābts. Un šeit, ja kāds zālē ir, kas nav vēl noskaitījis šo grēku nožēlas lūkšanu, tas var izdarīt to tagad kopā ar mani, nav jānāk priekšā, var savā vietā sēdēt, skaitīt kopā ar mani šo grēku nožēlas lūkšanu, atkārtot pēc manas tos vārdus, un arī tās, kas skatās internetā, atkārtot šis grēku nožēlas lūkšanas vārds. Un es jau kā teicu, ja tu savā sirdī ticēsi un ar mūtu apliecinās, tu tiks izglābts. Un tev, protams, pēc tam jānāk uz draudzi, jānāk uz mājas grupiņām, jāsāk šis ceļš kopā ar Dievu un jāiziet līdz galam. Bet pirmais solis ir jānoskaita šī grēka nožēlas lūkšana. Tātad es skaitīšu šo grēka nožēlas lūkšanu un jūs vienkārši atkārtojat aiz manis, kas to nav izdarījis. Es saku, dārgais kungs Jēzus, nāc manā sirdī un piedod mums grēku. Atbrīvo mani no visu sliktā liekā nevajadzīgā. Es pateicu uz kungs Jēzus, ka esmu nomiris par maniem grēkiem. Un es ticu, ka tu esi dzīvs un es augšām cēlis no mirušajiem. Un nāks atkal pēc manis. Piepild mani ar svēto garu. Es apliecinu, ka es esmu glābts. Man ir piedots. Un es esmu ceļā uz debesīm. No manās sirdī tagad ir Jēzus Kristus. Un ik viens, kas noskaitīja šos vārdus, savā sirdī ticēja un mūtu apliecināja, Bībele saka, viņš ir izglābts. Un viņam jāiet uz draudz, jāmeklē mājas grupiņas, jāiekrāvjās draudzē, un viņš iet uz debesīm. Un tas bija arī viss, ko šodien gribēju pateikt. Satiekamies katru svētdienu, pulkstens divos, un sestdienās ir mājas grupa pulkstens piecos. Tur internetā būs adrese, mājas grupas adrese, Kastrāns ielā 1. Mājas grupiņa Kastrāns ielā 1. Un dievkalpojumi ir Krišana Ladumierāls 63. Pulkstens divos, katru svētdienu. Paldies, ka bijāt kopā ar mani, un es ticu, ka jūs nāksiet, kas nav bijis šeit, arī, kas internetā klausījās, arī nāksiet uz šeit. Mēs varēsim kopā slavēt Dievu, pielūgt Dievu un klausīties Dievu vārdu. Iekļauties draudzē, Kristus miesā un būt pat tās dalībniekiem. Atā, sveicināt!